Всім доброго вечора. Тут вечір. Нарешті ми мали прохолодний літній день у Каліфорнії. Найкращий день для пленерного живопису. У мене трохи більше години до заходу сонця. Світло швидко змінюється. Кожні 5 хвилин кольори виглядають по-різному. Я спробую намалювати кольори і тіні так, як вони виглядають зараз. На тлі можна почути оригінальний звук, і я залишу цей звук до кінця відео. Іноді ви почуєте уривки розмови. Я думаю, що вся ця фонова розмова була цікава. Малювати на відкритому повітрі це справжній досвід. Мені особисто потрібно робити це частіше. З цими словами, я залишаю вас спостерігати за процесом. Побачимося на відео. что темнее, вода или небо? Темнее вода. Я тоже так считаю. А небо ближе к нам. Небо, небо ближе к нам. Скоро темнеть будет и увидишь, как вода будет светлеть, а небо темнеть. Даже не знаешь, что это за бумага. Видели, собираются мама. Ты смотри, она светлеет прямо на глазах. Вода светлеет прямо на глазах. Вода, да? да, да, да. Солнце так, а, ну в смысле, пробивает. не то что пробивается, а в целом меняется освещение. Она. В Ты в наушниках? Ну ладно. десяток человек за моей спиной смотрят так что будем рисовать очень хорошо сама собой Что делать? Бумага еще влажная. Надо, чтобы была сухая. А прошло 10-15 минут и меня атакуют зрители. немножко фиолетовые. записывать зачем я твой швец надо естественные звуки чтобы швейца громко вставить я говорю ты спросила я смеюсь ты спросила швейца громко вставить не надо швейца вставлять Кисточку поменяла сильно маленькая для того, что я делаю. Так, что делать с тенью? Тень минимальная, то есть отражение. Так, я минимальную сделаем. Это так? тени и не вижу никакой. Где тут тени? Нету тени. Пусть не будет тени. Давай только вот тут темнее все равно их сделаем основание. за бумагу взяла Она плохо выдерживает плохо выдерживает мокрая видишь что тут вот грязь вот, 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 дает дальше придется больше добавлять когда хорошее начало и не сильно хороший конец ну что же сделать странно что нету тени прямо очень странно давайте тень делать Не думаю, чем тень делать фиолетовый закончился сторону у нас ее на самом деле нет сейчас пасмурно и уже темнеет но она у нас будет с тенью сразу лучше Потому, что уже темнеет вот эти красивые вот эти красивые светлые места появились буквально две-три минуты назад я начинала еще такого освещения не было и отражение было сплошное а вот сейчас какое оно красивое сейчас я подниму камеру чтобы было видно надо это сфотографировать или запомнить и вот как здорово за этим островком просто серая вода Вот Hello. Yeah. Thank you. You like it? Yeah. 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 You can. You can come. You can talk. Yeah. <laughs> Not a problem. What are you doing? I want to make you part of my video. Сегодня красивый, прекрасный, хороший день. Слегка прохладный. Сейчас начинает темнеть и уже даже холодно. Камера снимает светлее, чем на самом деле, хочу сказать. А вон там что-то случилось, приехало много пожарных. Yeah. Хочу сказать, что работа художественная начиналась лучше, чем окончилась. И где-то посредине был такой хороший момент, такой многообещающий момент, пока не высохло. А потом, когда это все высохло, стало такой хлам. Не, все ничего, только вот тут. Я даже не знаю, что это за бумага. Это... Мне что-то кажется, что это 25% фабриана. Это не лучшая бумага для вот именно такого стиля надо рисовать, когда одной краской закрашиваешь какую-то деталь, когда много красок, слоев, воды, ну и нет времени ждать, когда нет времени ждать, чтобы бумага полностью высохла. Это тоже грязь, это результат того, когда нет терпения дождаться, чтобы высохло либо времени. На кулинарии нет ни того ни другого. Ну что, будем закругляться? На этом видео будет заканчиваться. До свидания всем, всего хорошего. Oh, sorry, say goodbye one more time. I... Ну что, на этом я буду заканчивать это видео, хотя работа еще не высохла. Так что до свидания вам всем, всего вам хорошего. Рисуйте. Дайтесь искать хорошие какие-то эмоции, впечатления. Ну все, пока. До новых встреч.